Здравствуйте, добрый день. Послушайте сначала отрывок из моей книги «Автобиографические заметки». В начале 1978 года Якутский университет впервые получил предложение представить кандидатуры для участия во всесоюзном конкурсе молодых ученых для отбора стажеров, направляемых в зарубежные страны по перспективным направлениям науки. Я и физик Соловьев были отобраны ученым советом университета. Вопрос о месте стажировки определился тем, что моим основным иностранным языком был французский. Декан факультета Егоров резонно заметил: «Вы не являетесь членом партии и не имеете никаких шансов быть отобранным для поездки в капиталистическую страну. К тому же, многие яркие молодые ученые будут представлены ведущими вузами страны, которые будут лоббировать их перед жюри. Зачем рисковать? Я вам советую поехать в Варшаву. Там есть сильный математический научный центр имени Банаха». Я ответил без секунды колебания. После аспирантуры в Ленинграде, крупнейшем научном и культурном центре, стажировка в Варшаве меня не интересует. Я предпочитаю рискнуть: или Париж, или ничего. Конкурс зоны Сибири и Средней Азии состоялся в Екатеринбурге, Свердловске. Я приехал на пару дней раньше. Встретился со знакомым профессором Осиповым, ставшим впоследствии президентом Российской академии наук. Юрий Сергеевич, есть возможность стажировки во Франции. Я бы мог установить научное сотрудничество со специалистами в нашей области, профессорами Икланд, Бернард, Мулин и другими. Да, это было бы очень интересно. В жюри конкурса «Математические науки» представляет профессор Шевлин. Вы не могли бы порекомендовать меня? Разумеется, Шевлин – мой ближайший друг. Юрий Сергеевич набрал номер по памяти. «Привет, Лёва, это Юра. Я разговариваю со способным якутским математиком Григорием Томским. Зональный конкурс состоял из собеседования на иностранном языке и обоснования проекта стажировки перед внушительной отборочной комиссией. Все шло очень хорошо до опасного этапа утверждения личности. Григорий Васильевич, почему вы не в рядах партии? Я только недавно окончил аспирантуру и еще не проявил себя в общественной работе. Но я в списке кандидатов для вступления в партию. Это соответствовало истине. Все способные ученые состояли в такой номенклатуре, но вступали в партию только самые активные. Желающих было много, ибо в общественных науках в те времена беспартийным не было места. Я предпочитаю всегда избегать прямой лжи в своих высказываниях. В крайнем случае могу что-нибудь не договорить, как в данном случае. Когда я не стал уточнять, что у меня не было горячего желания стать коммунистом. Впрочем, книжное и школьное коммунистическое воспитание без знания секретов бюрократической системы порождало сильное уважение к творческому труду, приобщало к гуманистическим и моральным ценностям. Я не хотел стать коммунистом только по той простой причине, что коммунист не мог отказаться от общественной работы, какой бы скучной и ненужной она ни была. Пройдя другие этапы отбора, летом 1978 года я был направлен на месячную стажировку в Зеленоград под Москвой с примерно 40 финалистами, отобранными для поездки во Францию. Время до обеда было посвящено языковой подготовке. Мы должны были разговаривать только по-французски, пели французские песни, разыгрывали всевозможные сцены.
После обеда ответственные чиновники Министерства высшего образования и Центрального комитета партии, бывшие стажеры, представители КГБ, каждый на свой манер, нам объясняли, как вести себя за железным занавесом. С осени начался сезон обмена стажерами между Францией и СССР. В тот год приехало 20 французских стажеров и только 20 ученых из 40 финалистов, бывших в Зеленограде, поехали во Францию. Моя очередь наступила в ноябре 1978 года. Я рискнул и выиграл большой конкурс. Я стажировался в Парижском университете Дофин в одном из ведущих европейских центров по подготовке менеджеров. Любопытно, что этот университет находится в здании бывшей штаб-квартиры НАТО. Я имел свой кабинет, в котором 15 годами раньше несомненно работали офицеры, участвовавшие в планировании военных операций против моей страны. Посмотрите теперь отрывки из видеолекции «Сотрудничество ЮНЕСКО с регионами и городами». В современном мире необходимы обширные контакты людей, организаций, народов во всех сферах. Они особенно нужны на международном уровне. Конкретным шагом в этом направлении является учреждение Национального комитета Якутской САХ-ССР по делам ЮНЕСКО. Уважая устав ЮНЕСКО, мы согласовали с руководством Комиссии СССР по делам ЮНЕСКО и с Министерством иностранных дел РСФСР свое решение о создании нашего Национального комитета и получили полную поддержку. Мы считаем, что образование такой структуры в Верховном Совете Республики будет способствовать процессу культурного, в целом, духовного возрождения народов Якутии. Создание канала для связи по линии столь авторитетной всемирной организации, как ЮНЕСКО, дает основание надеяться, что развитие нашей культуры, языка, традиций и науки получит новый импульс. После этого был объявлен конкурс на должность эксперта ЮНЕСКО от Якутии, и я победил в этом конкурсе. Большую роль в этом успехе сыграло то, что в молодости я прошел 10-месячную научную стажировку в Парижском университете Дофин как один из победителей всесоюзного конкурса молодых ученых. Мой рассказ о начале деятельности ЮНЕСКО на встрече с профессорско-преподавательским составом Якутского университета в начале 1994 года. На месте, конечно, я сначала нашел свою старую знакомых, и в частности, вот один мой друг по стажировке, к своему такому приятному удивлению, обнаружил, что он является президентом Парижского университета Дофин. Другой, знакомый, с которым я вместе работал в стажировке, оказался директором, очень такого уважаемого крупного научного центра по информатике.